Сторисы, да, пишем мы? Пишем историю. Наконец-то. Наконец-то я... Слушай, доехали мы до нашей строительной площадки. Мои первые эмоции, что это, знаешь, вот как ребенок у подруги появляется, он вроде появился, он вроде есть, но что с ним делать вообще непонятно. Такое маленькое, ножки, ручки как бы болтаются, он еще не разговаривает, не ползает, но уже внимание много привлекает. Вот так же и здесь. Что-то появилось, что непонятно вообще, как это будет непонятно. Меня первое немножко пугает, что как будто бы у нас не остается вообще зеленой зоны,